Приветствую, дорогие подписчики, гости канала. Вы на канале Таро Дома. Меня зовут Александра, и у меня для вас прогноз на 24 ноября. Это у нас будет пятница. Смотрим мы все знаки зодиака от Овна до Рыбок по 6 знаков в двух частях на колоде по сеансу. Первые Овны. 24 ноября, пятница, Овны. Первое – это сундук, первое событие, прибыль. Также череп еще выпадает, болезнь. Домик, события в семье, в доме. Еще вот есть замок, открытие тайн. Дружба. Горизонталь, вертикаль не вижу совпадений. Получается, диагоналями не соединять нельзя, да, то есть в произвольном порядке. Получается, у вас 5 событий. Первое – прибыль будет, финансовые поступления, какое-то событие, мероприятие, общение с друзьями, открытие тайн, секретов, и из минуса ухудшение самочувствия, может быть болезнь. Вот такая информация для вас, Овны, на пятницу. Благодарю за внимание и перехожу дальше к Тельцам. Смотрим Тельцы. 24 ноября. События дня. Тельцы. Успех. Первое событие. Лавровый венок. Обман. Маска. Колокольчик. Пустые разговоры. Домик. Дорога. Флаг нельзя. И здесь еще вот есть череп. Болезнь. Получается, у вас в пятницу вас ждет успех в работе, в делах. Еще вот есть подсвечник. Успех, надежда, поездка, пустые разговоры, какое-то событие, ухудшение самочувствия, болезнь и обман, маска. Поэтому будьте осторожны. Кто-то может вас обмануть в пятницу. Благодарю за внимание, Тельцы. Перехожу к Близнецам.
Близнецы, 24 ноября, пятница, события дня. Так, смотрим. Первое событие — ссора, метла. Удача, подкова. Бабочка, деловой разговор. Надежда. Дерево нельзя. Роза. Свидание. Мешок с деньгами, расходы. И также еще есть месяц. Якорь нельзя. Ну, здесь не вижу. Получается, в этот день у вас может быть небольшая ссора с кем-то, деловой разговор, надежда, удача, везение, свидание, доходы или расходы, здесь сложно сказать, то есть какое-то событие будет связано с финансами, и событие, которое повторяется каждый месяц, возможно, зарплата, например, да, как вариант, а может быть наоборот, минус, да, то есть каждый месяц вы оплачиваете там квартиру, еще что-то, да, то есть и так далее. Может быть, каждые расходы какие-то каждый месяц у вас. Ну вот, такие события для вас. Благодарю за внимание. Перехожу к ракам. Смотрим раки. 24 ноября. Пятница. События для раков. Сразу же корабль выпадает. Ожидание. Обман, маска. Чемодан. Ссора. Метла. Свидание. Ну, удачу нельзя. Получается, в этот день у вас ожидание кого-то или что-то ждете, у вас небольшая ссора может быть, приятная встреча, свидание, временная разлука и обман, да, то есть предупреждение. Кто-то может вас обманывать. Может быть, ожидание из этого обмана может так проиграться. Вот такая информация для вас, раки.
Благодарю за внимание. Перехожу дальше ко львам. Львы. 24 ноября. События дня для льва. Первое, что увидела, печаль, колодец. И рыба еще. Скользкое дело. Ну, вы видите, что делается. Неприятность, якорь. Шарики нельзя, корона еще есть. Общение с каким-то очень влиятельным человеком, серьезным. Дальше деньги. Тоже не очень хорошее сочетание. Деньги, рядом рыба, обман. Угу. Так, здесь нет. У вас очень много предупреждений. Первое, что, ну, не первое, а самое главное, выпала неприятность, да, то есть показывает, что в этот день может быть неприятность, да, то есть неприятность какая? Скользкое дело, то есть кто-то через какие-то махинации, манипуляции, ну, пытается вас обмануть, пытается через хорошие предложения втянуть вас в какое-то, да, вот, ну, не очень хорошее событие. Поэтому будьте осторожны. И разочарование, видите, еще выпадает в этот день. То есть вы в этот же день можете и понять, да, что это был какой-то обман, что вас обманывали. Плюс еще и якорь выпадает. Якорь — это всегда что-то, что нас держит, не дает нам двигаться вперед. Да? То есть, возможно, это станет вашим якорем, такой ношей. Поэтому будьте осторожны. Плюс еще выпадают деньги, да, то есть какие-то события, связанные с деньгами. И корона — это общение там, с представителями власти, закона, каких-то госструктур. Так что вот так. Ну, допустим, если вы берете кредит, да, в этот день, то однозначно надо быть очень осторожным, потому что рыба показывает какие-то очень выгодные условия, там за ними что-то скроется. Ну, это как пример, допустим, да, поэтому карта показывает, что для вас это будет потом тяжелой ношей, да, то есть и разочарованием. Ну, вот так. Ну, в принципе, это можно применить, да, то есть не обязательно к деньгам, а к любой другой сфере. Так что, левушки, остерегайтесь каких-то нехороших людей. Благодарю за внимание. Перехожу к девам. Сейчас будем смотреть, что у дев. 24 ноября. Девы. Пятница. События дня. Так, либо якорь, либо яблоко, да, то есть слеза. Но я якоря увидела, оставляю его. Печаль.
змея, корона, подарок. Сейчас еще проверю горизонталь, вертикаль. Дерево, приглашение, застолье, приглашение на застолье, ну, здесь нет. Значит, смотрите, в пятницу у вас выпадает по якорю, скорее всего, что первая половина дня пройдет как-то очень спокойно, да, то есть когда мы никуда не перемещаемся, не передвигаемся, в одном месте находимся. Дальше приглашение, застолье, подарки могут быть в этот день, общение с каким-то очень серьезным, важным человеком, да, то есть такой в короне, наделен властью, общение со змеей. Это человек, у которого длинный, острый язык. Опять же, да, то есть, может быть, на застолье будет кто-то очень такой важный. И, возможно, кто-то будет такой, знаете, человек язва, который любит поязвить. И также вот у вас еще минусом выпадает разочарование, печаль. То есть, что-то может вас расстроить в этот день. Ну, змея рядом, да, то есть, возможно, вот какое-то слово, да, то есть, выпад в ваш адрес вот этой змеи, да, то есть, будет разочарование. Вот как-то так. Такая информация для вас, девы, на пятницу. Благодарю за внимание. Дальше перехожу к весам. Знаки от весов до рыбок у меня будут во второй части видео. Ссылочку я уже оставила для вас внизу под видео в описании. Нажимайте, переходите, мы с вами увидимся уже во второй части.